Всем привет! С вами я, Алим, и мы будем проходить метель, вторую часть на Эмили. Сегодня у подруги была вечеринка. Так, Много гостей. час. Начала собираться. Извините, просто была типа реклама. Ну ладно. Так, начнем проходить метель. Так, смотрите, берем вот эту фигню и циркачный ключ сюда. Нужно поскорее найти выход. Смотрите расположение капканов. Можно найти вот здесь ручку. Или вот здесь. Нужна ручка от вот этой вот двери. Вот этой. Так. Нужно сделать вот так. Здесь нету. Здесь, вот, ручку я нашел. Смотрите. Сейчас нужно. Твою же. Так, выключаем свет. Ищи коду. А потом заходим обратно. Надеюсь, он ничего не заметит. И ждем, пока он выйдет и типа начнет все проверять. Что мы здесь оставили, типа открыто, не открыто. Сейчас он выйдет. Давай на компрессор, на. Ты Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. 034. Я просто знал, просто вам показать. Смотрите, вот здесь на двери 034. Есть другие пароли, но мне всегда 034 говорят. Из-за этого я мог не волноваться. Не знаю, что у вас там, типа, какие у вас там пароли, но у меня вот это бывает. Вроде все на месте. Так, подождите, нет, ну. Так, открываем дверь. Пароль. Ну, 3, 4. Да, будида. Да, Кубай. Мне же по спидрану придется. Закрыть надо. Там жестко по спидранить надо сейчас. Закрываем. Знаете, как еще вам покажу. Вот здесь капкан, все, я запомнил. Знаете, здесь так жестко нужно сейчас спидранить. Нет. Ты что там шумишь? Кто я? Я не шумлю. Это микроволновка. Это будида. Может, это спидран. Это ставим сюда, чтобы Макс, а потом я. А вот теперь я ничего открытым не оставлял. По спидрану, по пыльному сделаю все. Даже микроволновку закрыл, да? Или нет? Так, погоди. Я же микроволновку не открыл, подождите. Здесь кто-то был? Пожалуйста. Вроде микроволновку не открыл. Ну, вроде все на месте. Фу, надо я был микроволновку открыть и оставил. Бундина. Он это несет к Максу. Вот серия, все. Смотрите. Это дверь открыта, и это тоже все. Разрезаем здесь. Мне пока много сейчас нужно всего сделать. Чуть не попался. Так, что надо? Вспомнил. Здесь, да? Нет, точно. Ой-ой. Ой, куда? Медёлка забегаем. Да, бутика. Дай. На все, закрываем школу. Открытый было, это закрытый.
Пока все идет бомбово. Наполняем вот здесь масленку. И идем показать миры. Что за шум? Сейчас, подождите, я все проверю. Ужас какой. Так, ну, пробежал. Так, все. Это все нормально, да? Да, все нормально. Я там закрыл. Да. Все. Все окей, сейчас будет. Возгрей. О, он через капкан пошел. Ты куда пошел? Так нечестно. Да здесь никого не было, кроме китайцев. Будай. Вот сам место. Иди в свою комнату, кайфу. Все, Кейт Маузер. Так. Это вот сюда. Дальний сюда бокс. Вот здесь вот эта фигня лежит. И это Ага. Вот крутой был, он не заметил токсик. Да будай. Вот капкан. Мэнго. Сейчас мы попробуем все пойдем. Все это закрываем. Блин. Бывай. Так. Смотрите, как рубать надо. Вроде. Да? За шум. Что за шум? Так, опачки, Маня. Мэнго. Сейчас посмотрим. Во. Эта часть связана с первой частью. Кто это там шумит? Это не я, идет сюда клон. Это Майк. Или Майкл, или как он? Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Ладно, подметил. Так, сюда идем. Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Просто стоим, ничего не делаем. Кстати, когда у нас освобождают, это не наслаживается. Это бот. Типа, те люди, которые просто они типа открывают, и там у них такое время показывает. А потом дальше мы типа убегаем. Ага! Где ты, черт возьми? возьми? Ладно. Так. Ах ты, тварь! Это из-за тебя он сбежал! Какой же он догадливый. Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Неужели у тебя мозги хватили? Ну да, хватило. Хватает. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Ага! Давай, бегом. Спасибо. Я уже думала, не выберусь отсюда. Бежим подальше от этого места. Прошел за 9 минут ровно. И мне кажется, это конец. И на этом мой ролик подходит к концу. Ну, пишите в комментариях, снять мне или что-то. Часть метели. Нет, третью часть метели. А потом будет продолжение вот этой части. Я вам просто все покажу, как это пройти. А потом покажу первую часть. Ну, просто я сначала уже со второй. И всем пока. Поставьте лайки и подписывайтесь.